Всем привет, ребята, с вами Рома Белоусов. Сегодня я буду пранковать Мисти. Она греется. Сейчас будем пранковать. Да, она идет в эту комнату. А теперь мы идем наверх за баллоном с водой. Угу. Сейчас... Ой. Она идет. Так. Так, идет. Так, сейчас сюда и сюда. Скорее. Ой. Я сюда пойду. Так. Угу. Она идет. Сейчас она будет греться. Она выходит. Сейчас будет греться она. Бум! Ну вот, ребята. Так. Сейчас будем еще пранковать. Но перед этим мы сыграем какую-то новую игру. О. Вот. Хе-хе. О, ха-ха. Ку-ку-ку-ку-ку. Вот так. Ну, мы поиграли в эту игру новую. Давайте пранковать еще. Почему? Подожди, а как выйти-то? Так, как выйти? Походу это видео закончилось. Ну что, ребята, вот такое видео у нас сегодня получилось. Я думаю, у меня получится. Вы, я тут здесь. Всем пока-пока.